Всем привет! Очередной день ремонта на кухне. Все вожусь фартуком. Вот, там я доклеил, короче говоря, а за холодильником вышла уже, как бы сказать, почти дополненная стена фартуком. Но сходил в магазин, купил пару кусков, пару плиток больших, вот таких. Хотел другие взять, но проблема в том, что, во-первых, каких хотел я, нету в наличии, только под заказ. И то только коробками. И поштучно не продают. Ну, нашел остатки в другом магазине, взял вот две таких плитки. Хотел вот чисто такой цвет, без этого. Там как бы были, там были бракованные только остатки с отколотыми углами. И не был как бы вот чисто такого цвета без этого. Тут как бы не в тему она, но фиг с ним. Плиточка довольно большая, я ее сейчас вот туда два куска на клей 3000-й. Он сходил, клей 3000-й взял. Тут как бы проблема-то еще в чем? Там старая советская плитка, вон она там везде. Ее чтобы отдирать, тут был геморрой, как бы не хотелось. Я возьму сверло по керамике, насверлю дырок в нем, в старой плитке. Сверлится, благо, хорошо, быстро. И на этот клей эти две плитки пришлепаем. Будет держаться прям, наверное, маме не говорю, никуда не денется. И у меня будет вот как бы здесь кусок варочной панели сделанный. Будет вполне себе нормально. Как мне этот шланг бесит, козой, ну прям вообще в никуда. Вот. Ну тут я еще щи варю параллельно. Начал их варить. Выключил, пошел в магазин. Думаешь, короткий день, блин. А это запросто. Думаю, щи-то потом доварю. Вот уж пришел, сейчас включил, поставил доваривать. Вот такие планы. Сейчас попью кофейку. Зашел к родителям, мамка там он пироги пекла, пирогов. Мне тут всяких разных дала. Кофе уже наболтал. Сейчас по-быстрому перекушу и начну заниматься тем участком. А еще хочу вот эту фигню ободрать. Купил другие пластиковые листы. Они немного получше. Вот. Нарежу их и там за батареей сделаю. А потом хотел на базу еще сбегать экран купить на батарею. Вот что-то тут замотался, забегался туда. Не ближний путь. Автобусов у нас нету, мы тут пешком ходим из конца в конец, маленький городок, вот. И уж экран на потом. И вот этими кирпичиками, панельками там все заделаю. Будет уже немножко в тон. У меня там кирпичи другие. Хотел как бы ими продолжить, но решил здесь другими сделать. Вот. И окна еще не скоро буду менять. И вот подоконник-то я клеил на него пленку, вот эту ее как бы ободрать. Я не знаю, чтобы она не маячила, а то какая-то она тут вообще не в тему. Он был спученный в середине, да. Даже окна не открывались. Тут батя приходил с станком, снимал прям довольно много, наверное, может миллиметров 5 или 6 сняли его. И уж тогда стали окна открываться. Вот. Его бы по-моему-то бы выдирать бы надо, другой ставить, но это уж когда вместе с окнами. Сейчас-то что с ним? Это окна я еще не знаю, летом или когда, или весной, или осенью буду, как бы сейчас по финансам-то не до них, да и холода. Вот. Ну, больше, конечно, финансов холода. Тут можно найти день теплый, вот. Но пока все там сделать за батареями, экран, и хотя бы вот вид привести, убрать эту пленку, что-то другое, чтобы вид был. Можно было, как бы захочешь на кухню, вот тут обойки-то кто не видел, вот такие, и здесь такие, там панельками, здесь вот фартук, вот, там за гарнитуру у меня остался рулон фисташковых обоев. Это тоже фисташковый цвет гарнитуру. Вот там доклеил. Ну, в общем-то, вот как бы такая кухня вышла. Бюджетная, прям можно сказать, за копейки. Вот. Ладненько.
Вот, в общем-то, такая вот фигня получается. Насверлил я дырок с советской кафельной плитки шуруповертом и сверлом по плитке. Вот. Как думаете, держаться будет? Ну, там клей мощный, для керамогранит 3000. Ну, думаю, наверное, никуда не денется, не отвалится. Вот первая плиточка встала. Я думаю, никуда ничего не денется. Все будет хорошо. Итого, что у меня вышло? Всего 2 куска плитки. Ну, эта шланг, блядь, все портит. В общем, я его как-то надо вот... Он тут и не согнется, наверное. Чуть-чуть хотя бы вот так, чтобы согибался и туда уходил. Прям друг на дружку поставил. Приклеил на клей плиточный. Никуда не денутся. Я так полагаю. В общем-то, вот такие пироги.